Доброе утро, наши дорогие телезрители. Готовьтесь к предстоящему дню. Перед вами на главном канале, национальном канале НБК «Саха» утренняя передача «Новый день». В студии Максим Гоголев. У нас сегодня 27 января на календаре. Традиционно хотели бы начать нашу передачу с погоды. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, в 6 часов утра центральные Улусы минус 50, минус 53, днем минус 43, минус 45. Заречье минус 47, минус 52, днем ожидается минус 42, минус 49. Южные Улусы минус 37, днем ожидается минус 35, минус 37. Вилюйские Улусы минус 51, 53, днем ожидается минус 45, 48. Нижнеленские Улусы минус 50, минус 52, днем ожидается минус 47, минус 49. Западные Улусы минус 46, минус 47, днем же ожидается минус 42, минус 43. Колымо-Индигирские Улусы минус 36, минус 47, днем ожидается минус 29, минус 38. Янские Улусы минус 36, минус 50, днем ожидается минус 32, минус 45. Северо-западные Улусы минус 42, минус 50, днем ожидается минус 36, минус 48. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха минус 49 градусов, атмосферное давление 768 миллиметров ртутного столба, ветер слабый, днем ожидается минус 43, минус 45 градусов. Немножко хотелось бы рассказать, на какие темы мы будем сегодня разговаривать. Наши темы для разговора – начало январского совещания, итоги и планы по национальному проекту «Культура», меры поддержки самозанятых, тоже очень интересно, и мы поговорим в конце с якутянкой, которая проживает в Гаити. Да, можете на самом деле написать по номеру WhatsApp 8 914 279 22 62. Можете спросить любой вопрос, мы обязательно зададим его нашим гостям, либо можете вообще поздравить, передать привет кому угодно. Обязательно зачитаем. Далее хотели бы передать слово нашим коллегам из информационной службы новостей. Утро встречаем с новостями к этому часу. В студии Василий Радченко. Здравствуйте. Глава региона Айсен Николаев получил вакцину для профилактики коронавирусной инфекции. Прививку поставили в медицинском центре Якутска. Айсену Николаеву ввели препарат «Спутник Ви», первую зарегистрированную Минздравом России вакцину против коронавирусной инфекции. Количество привитых спутником Ви якутян превышает 6 тысяч человек. Вакцины «Эпивак Корона» – 1000 человек. Иммунизация проходит в Якутске и 23 районах республики. Я получил прививку «Спутник Ви». Самочувствие у меня нормальное, хорошее. А насколько обеспечена Республика Саха-Якутия вакциной «Спутник Ви» именно? Ну, на сегодняшний день более 27 тысяч доз вакцины поступило в республику. Более 8 тысяч человек уже получило. Вот только за сегодняшний день чуть менее 1500 человек получило. Вакцинирование активно идет в городе Якутске и в 23 районах. В некоторые районы вот только сегодня доставлено, начнется в ближайшие дни. К сожалению, в 3 района пока из-за погодных условий еще не удалось завести. Но вот как только погодные условия позволят, вакцина будет довезена, и там тоже вакцинирование начнется. Грузоподъемность до 40 тонн увеличили на ледовой переправе Якутск-Нижний Бестях. Об этом сообщили в пресс-службе МЧС. Инспекторы ГИМС проверили техническое состояние зимника. Минимальная толщина льда составляет 98 сантиметров, максимальная 175. Это позволяет безопасно проехать автомобилем общей массой до 40 тонн. Должностными лицами Государственной инспекции по маловерным судам проходит проверка поднадзорных объектов ледовых переправ. Сегодня на переправе Якутск-Нижний Бестях проведена проверка технического состояния переправы.
Найденного во льдах шерстистого носорога презентовали журналистам ученые Академии наук Якутии. У доисторического животного сохранились 80%. Тело, ушные хрящи, глаза, кожный и волосяной покровы, часть хвоста и другое. По словам ученых, данный исторический артефакт заинтересовал многих ученых страны и мира. Удалось предварительно определить возраст, а масса юной особи 205 килограммов. Левая сторона сохранность не очень хорошая, она разорвана. Носорог довольно-таки упитанный, есть жировой слой, который уже превратился в порошкообразную субстанцию. И шерсть сохранилась, шерсть довольно длинная, где-то около 30 сантиметров местами, а местами очень короткая. Цвет шерсти местами коричневый, местами желтый. Вот. Ну, как я уже говорил, сохранилась гортань, скорее всего, язык сохранился, мозг, скорее всего, сохранился. Мы его будем делать томографию компьютерную, будем осматривать мозг. Если необходимо, то, наверное, сделаем трепанацию черепа, мозг достанем. У нас уже опыт есть работы с такими объектами, да, допустим, как юка, у него мозг был найден. Вот. А правая сторона сохранилась довольно хорошо. Сети фермерства набирают популярность среди якутян. В их числе молодой предприниматель Наталья Мир. Она выращивает растения у себя дома. Для этого оборудовала специализированную теплицу или гроу-тент, где в круглосуточном режиме выдерживается нужная для растений температура, а также влажность, и работает автоматический полив. Выращенные в таких условиях ростки являются не только экологически чистыми, вкусными, но и обогащены всеми полезными микроэлементами. Осуществить задуманное молодому предпринимателю помогли не только постоянное участие в международных конференциях сети фермеров, но и господдержка в виде субсидии. Также у меня есть еще бэби-салаты. Это растения чуть постарше, чем микрозелень. Это молодые листочки, они чуть больше, ну и как бы в них растительной массы больше, и для украшения они по-другому уже выглядят. То есть на каждой стадии роста растения оно выглядит всегда по-разному. Можно регулировать его внешний вид и вкусовые качества с помощью освещения, с помощью питания, с помощью метода выращивания. Вот, то есть это все я применяю на практике у себя здесь, на сети-ферме своей. К этой минуте у нас все. Спасибо за внимание и хорошего вам дня. Спасибо нашим коллегам из информационной службы. А далее у нас свои новости. День воинской славы России сегодня отмечается. День полного освобождения Ленинграда от фашистской блокады. Случилось это в 1944 году. Отмечается ежегодно сегодня, 27 января, в соответствии с федеральным законом от 13 марта 1995 года, номер 32 федерального закона о днях воинской славы, победных днях России. В первой редакции закона эта памятная дата называлась «День снятия блокады города Ленинграда». Указом президента Российской Федерации от 1 декабря 2014 года о внесении изменений в статью 1 Федерального закона о днях воинской славы и памятных датах России наименование Дня воинской славы было изменено. Далее. Пожалуй, в музыке нет имени, перед которым человечество так благосклонно склонялось, так радовалось и умилялось. Моцарт – символ самой музыки. Вольфганг Амадей Моцарт родился 27 января 1756 года в Зальцбурге. Свой первый концерт для клавесина он сочинил в 1760 году, тогда ему было всего 4 года. В возрасте 6 лет Моцарт уже гастролирует и успешно выступает при дворе курфюрста Баварского. В том же 1762 году он дает сенсационное выступление в Вене. Спустя 2 года были опубликованы первые 4 сонаты, написанные Моцартом для скрипки и клавесина. Сегодня можно отметить день рождения Дмитрия Ивановича Менделеева. Родился он 27 января, по старому времени 8 февраля 1834 года в Тобольске в семье Ивана Павловича Менделеева, в то время занимавшего должность директора Тобольской гимназии и училищ Тобольского округа, и Марии Дмитриевне Менделеевой. Дмитрий был в семье последним, 17-м ребенком. А всему миру Менделеев известен тем, что открыл периодическую систему химических элементов и установил зависимость свойств элементов от их атомного веса. Также сегодня свой день рождения отмечает Марат Мубинович Сафин, российский теннисист, заслуженный мастер спорта России,
Бывшая первая ракетка мира в одиночном разряде в течение 9 недель. Депутат Государственной Думы Российской Федерации 6 и 7 созывов в период с 2011 по 2017 года. Заместитель председателя Комитета Государственной Думы по делам общественных объединений и религиозных организаций. Кавалер Ордена Почета. Член Международного зала теннисной славы с 2016 года. Мы также еще раз хотим напомнить, что в прямом эфире у нас работает номер WhatsApp 8 914 279 22 62. Обязательно поздравьте, если у вас какая-то есть, у знакомых есть знаменательная дата, либо вы можете просто передать привет. Обязательно зачитаем. Далее у нас гороскоп. Верить или нет, это дело каждого, но послушать стоит. Овнам сегодня могут поступить заманчивые предложения относительно работы. Удачно будут складываться переговоры, и вы сможете достигнуть желаемых результатов. Единственное предостережение – не занимайтесь делами, связанными даже с небольшим риском, и следите за своими финансами. Тельцам нужно с осторожностью отнестись к новым деловым предложениям, какими бы перспективными они ни показались в начале. Если же возникнут сомнения, стоит проконсультироваться со специалистами. Сейчас идет благоприятное время для покупок как мелких, так и достаточно крупных. Близнецы. Время активности в сфере личного обогащения пришло и стучит в ваши двери. В данный день можно принимать судьбоносные решения, касающиеся профессиональных и финансовых вопросов. Благодаря помощи близких людей вы добьетесь блестящих результатов. Ракам нужно заняться делами, позволяющими получить быстрый результат. При проведении важных переговоров нужно следовать голосу разума, а возможные разногласия улаживать путем компромисса. Успех обещают поездки, предпринятые по личному или деловому поводу. В это время львы будут сталкиваться в основном с приятными вопросами. Поступят новые интересные предложения, на которые стоит обратить внимание. Спорные вопросы старайтесь решать без конфликтов. Сейчас не берите на себя долговые обязательства. Девы. Этот день создаст благоприятные условия для того, чтобы заняться решением материальных вопросов. Готовьтесь мгновенно реагировать, принимать решения по ходу дела и менять свои планы. Общение с близкими людьми зарядит вас позитивной энергией. Следует прислушиваться к их советам. Весы. Данный период благоприятен для осуществления новых планов. Занимайтесь тем, что укрепляет ваши позиции, но оставляйте время для встречи и общения с друзьями. В финансовых вопросах стоит проявить осторожность и лучше воздержаться от крупных трат. Скорпионам конфликты с родственниками могут испортить настроение. Вам удастся во многих вопросах поставить точки над «и», но при условии, что не будете опускаться до грубости и крика. Будьте аккуратны в финансовых вопросах и не спешите с принятием решений. Все траты на отдых и развлечения рекомендуется временно заморозить. Стрельцам лучше отложить важные дела. Сейчас вы можете оказаться некомпетентными в некоторых вопросах или попросту заблуждаться. Вас будут посещать сомнения, появится неуверенность. Из-за этого внутреннее напряжение и раздражение начнут нарастать. Главное понимать, что этот период скоро пройдет. Козероги. Если хотите перемен, стоит лично позаботиться о том, чтобы они наступили как можно быстрее. Не примите мер, все просто пойдет своим чередом. Постарайтесь больше времени проводить в компании людей, с которыми вам комфортно и интересно. Водолеям на первое место сейчас необходимо поставить насущные нужды – жилье, питание, лечение. Именно на эти сферы вашей жизни следует в первую очередь пускать средства из семейного бюджета. В отношениях с членами семьи постарайтесь обойтись без замечаний и упреков. Рыбам можно заняться делами, до которых давно не доходили руки. В финансовых вопросах могут возникнуть затруднения. Эффективными окажутся встречи с друзьями и знакомыми, а также различные поездки. Поддержка и разумные советы близких людей помогут почувствовать себя более уверенно. Правительство Республики Саха-Якутия для решения вопросов трудоустройства и подбора сотрудников 27-28 января проводит республиканскую онлайн-ярмарку для молодых граждан «Траектория карьеры». Новый формат в режиме видеоконференции Zoom. Отдельные площадки по отраслям. Полная информация об открытых позициях в компаниях и организациях, льготах, характере и условиях работы, живой диалог с нанимателями, собеседование с заинтересовавшим работодателем и мгновенная отправка электронного резюме.
В рамках ярмарки будут проведены мастер-классы и семинары. Резюме молодых граждан будут собираться в единой электронной почте Центра занятости Республики Саха-Якутия для дальнейшей работы с кадровыми службами работодателей по организации индивидуальных собеседований и трудоустройства. Стать участником можно по официальной ссылке ярмарки. Выбери свой профессиональный маршрут. Выбирай работу, выбирай будущее. Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия объявляет о проведении конкурса на предоставление субсидий из государственного бюджета Республики Саха-Якутия местным бюджетом на организацию деятельности народных дружин на 2021 год. Прием заявок осуществляется с 25 января по 8 февраля 2021 года. Все справки по телефону 507 129. Olunjal tüsküne. Öksöküle hatınan kultura kine. Odu doydu qoğun talannağı çattara börekün. Bir tühülgağı tümsenler. Üret oyup ulahan tühülgekin tüs tüyaktere. Tuz qotu. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите! После указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Первая тема нашего разговора – это январское совещание. У нас в гостях Михаил Сивцев, министр образования и науки нашей республики. Доброе утро. Доброе утро. И первый вопрос: почему именно качеству управления образованием уделяется такое большое внимание? Здесь, мне кажется, вы сейчас перепутали местами слова. Мы говорим о управлении качеством образования. Управление качеством, да. Да. Почему управление качеством образования именно? Потому что, ну, во-первых, от качества образования зависит вообще-то судьба человека, любого, каждого из нас. От того, какое у него воспитание, как он подготовлен к школе, зависит успех ребенка в школе. От того, с какими знаниями, навыками наши дети выпускаются из школы, зависит его дальнейшая судьба, карьера. Вот, исходя из этих посылов, нам необходимо особое внимание как раз-таки уделить, обратить вопросам управления именно качеством образования. Это не новая тема. Ну да, конечно. Из года в год она обсуждается. Тем не менее, актуальна. Мы, анализировав образовательные результаты наших школ, наших детских садов, вопросы, потребности наших колледжей, университетов, видим, что все еще нам нужно доработать. И это также актуально в свете изменений современных, под влиянием этих изменений, глобальных трендов. Понятное дело, что отношение в любом случае поменялось, и мы видим необходимость в развитии новых навыков. Вот все это будет иметь такой системный характер нашей работы в 2021 году. Исходя из этого, как раз таки планируем провести январское совещание на данную тему. И вторым блоком здесь стоит после двоеточия основные приоритеты. Вот, исходя из того, что мы увидели в течение 2020 года, мы как раз таки будем говорить об основных приоритетах, которые будем расставлять в 2021 году. Также 2021 год объявлен годом науки и технологий. Как это будет связано именно с образованием? Ну, наука и образование, конечно, неразрывные, но здесь мы говорим о годе науки и технологий, который объявлен президентом нашей страны. Мы знаем, что необходимо Российской Федерации в целом обеспечить научный технологический прорыв до 2025 года. Но это также связано с развитием технологий, с изменениями, которые происходят сегодня вокруг нас. В Республике Саха-Якутия в первую очередь мы разрабатываем план мероприятий по реализации года науки. Главой республики утверждена государственная программа научно-технологического развития Республики Саха-Якутия до 2024 года. Мы планируем
не менее 200 миллионов рублей, а если быть точнее, 249 миллионов рублей направить на научные исследования. Это существенное увеличение по сравнению с предыдущим годом. Вот, в этом году мы особое внимание будем уделять развитию научного потенциала, а именно вопросам молодых ученых, привлечения молодых специалистов в научную тематику, научные исследования. Вот это все весь комплекс задач, который нам предстоит тоже решить в течение 2021 года. Особую актуальность, конечно, обретает научная тематика в наших условиях. Глава в своем послании об этом говорил о том, что нам необходимо обратить наше внимание таким тематикам, как инженерное сопровождение строительных, инженерных, изыскательских работ. Мы знаем, что наша сильная сторона – это север, это разработка материалов в новых условиях, создание условий для работы в условиях низких температур. Ну, образно говоря, да, вот именно год, который будет идти под эгидой науки и технологии, будут в первую очередь радоваться дети, которые обожают физику и химию, или как? Нет. На первый взгляд просто, да, когда мы говорим о науке, что приходит в голову? Это физика и химия, например. Нет, конечно. Так или нет? Наука-то она такая же многогранная, как и жизнь, затрагивает практически все аспекты жизни. Но мы сейчас говорим о, конечно, вот вы правильно говорите, необходимых направлениях, которые имеют сегодня особую актуальность. Сегодня в современном мире вот имеет особую актуальность создание новых материалов. Вот. Это, конечно, все связано с химией, там, с физикой, как вы правильно говорите, но, тем не менее, есть много направлений, которые очень интересны нашим детям. Конечно, действительно, не только физика и химия, на самом деле, да, являются основоположником науки, технологий, это, на самом деле, очень много, и математики, и тому прочее. Конечно. Даже какие-то гуманитарные также могут входить в это. Михаил, большое спасибо, что были участником утренней передачи. На самом деле, да, совещание должно быть продуктивным, я считаю. Ну и вообще этот вопрос, да, наука и образование, это в первую очередь должно быть на высшем уровне. Конечно, да, мы не раз говорим об этом. В первую очередь образование. Образование – это фундамент развития экономики, это успешность человека, да, это и его благополучие. благополучие. Да. Спасибо большое. Спасибо. В нашей традиционной рубрике «Пусть мама придет» вы познакомитесь с 13-летней Настей. Скромная, добрая и отзывчивая Настя мечтает стать ландшафтным дизайнером и создать в своем детском доме большой и красивый парк. Меня зовут Настя, мне 13 лет. Учусь в 6 классе, увлекаюсь рисованием, хорошо рисую, корейскими группами. В школе любимый предмет – это у меня ИЗО. Я хочу быть, ну это вообще моя мечта, быть ландшафтным дизайнером. И что ты будешь создавать? Ну я хочу вообще сделать здесь такой парк небольшой, приехать сюда. Есть какая-нибудь еще мечта у тебя? Выучить 3 моих любимых языка. Это корейский, китайский, японский. И слетать в эти 3 страны. Настя спокойная и целеустремленная. И это поможет ей в достижении поставленных целей. Настя у нас в центре уже живет 2 года. Приехала, когда ей было 11 лет. Ну, по характеру девочка спокойная, скромная, также общительная. Любит участвовать во всех мероприятиях. Я могу многое рассказывать о его приключениях. О том, как он победил своего злобного врага, капитана Крюка. О затерянных детях и о сказочном острове Нетландия. Настя любит готовить и с удовольствием выполняет любые поручения. Так пусть в эти дни волшебство приключится, и магия сказочных радостных дней. И сказка к вам в дом скорее постучится, и ваше желание исполнит скорее. Мы очень надеемся, что Настя обретет семью.
И наша команда передачи утренней передачи «Новый день» надеется также, что Настя когда-нибудь обретет свою семью. Следующая тема нашего разговора – это итоги и планы по национальному проекту «Культура». И у нас в гостях Владислав Левочкин, первый заместитель министра культуры и духовного развития нашей республики. Доброе утро. Доброе утро. Как у вас настроение? Настроение замечательное. И желаем всем телезрителям тоже удачного, успешного дня. Пусть новый день принесет новые радостные события. Отлично. Ну и непосредственно перейдем к теме, да, итоги и планы по национальному проекту «Культура». Расскажите немножко подробнее. Прошлый год, конечно, год был очень необычным для всех нас, и с условием пандемии получилось так, что для нас, для Якутии в области культуры год стал прорывным именно в области библиотечного обслуживания. У нас было, во-первых, открыто 10 модельных библиотек в районах республики. Это новый стандарт обслуживания. Потом мы стали самым читающим регионом России, получили статус литературного флагмана России. Было реализовано несколько прорывных проектов, таких как, допустим, Яндекс.Переводчик, это тоже заслуга нашей национальной библиотеки. И вообще в целом даже количество читателей у нас увеличилось. В прошлом году впервые Национальная библиотека насчитала свыше, что было прочитано в течение года, свыше 3 миллионов книг. Это очень высокий показатель. Да, именно благодаря тому, что у нас вот как раз-таки были необычные условия в условиях пандемии, повысился интерес к чтению, люди стали больше читать, больше посещать библиотеки, в том числе виртуально. И, конечно, вот новые форматы обслуживания, которые в прошлом году были внедрены, мы надеемся, что они будут востребованы и в последующем, поскольку возможность вот виртуального участия, онлайн-участия, она значительно расширяет вообще возможности для всех нас. Мы можем принимать участие в международных мероприятиях и вот, допустим, различные видеоконференц-связи с участием известных литераторов, писателей. У нас тоже всегда очень любимы нашей читательской аудитории и собирают очень большое количество людей. Там, потому что даже 1000 человек могут участвовать в таких конференциях. Допустим, вот ЭСЭХ тоже национальное празднование у нас проводилось впервые в виртуальном формате, и количество только участников этих мероприятий, конкурсов, составило более 1500 человек. Это только участники конкурса, которые непосредственно отправляли свои работы, записывали там видеоролики, свои костюмы отправляли. Те, кто принимали участие в качестве конкурсантов. Ну и мы смогли принять участие, допустим, в Международном ремесленном конгрессе. Якутия показала передовую практику по развитию художественных промыслов, и возможность участия в таких крупных международных событиях, она тоже появилась вот в связи с новыми форматами работы. Практически можно вот неограниченно принимать участие в различных мастер-классах, повышать свою квалификацию. И действительно, многие мероприятия, тоже международные, всероссийские мероприятия, тоже были переведены в онлайн-формат именно для того, чтобы расширить количество участников, чего, допустим, раньше не было. Сейчас мы можем и в Ютубе просмотреть записи, и виртуально непосредственно принимать участие. Конечно же, очень большие достижения у нас традиционно сфера кино получила. Впервые в 2020 году мы заняли пьедестал 4 самых главных кинофестивалей Российской Федерации, и впервые приняв участие в самом главном фестивале «Кинотавр», привезли оттуда 3 главных приза. Это, конечно, очень большая заслуга наших кинематографистов. Да, у нас появились вышли уже в прокат такие масштабные проекты, как, допустим, Тыгын-Дархан. Тоже все население очень активно участвовало в реализации этого проекта, в создании этого фильма. И действительно, сам фильм стал таким большим нашим национальным событием. Это да.
Ну и вот еще из тех, скажем, достижений, больших достижений, которые нам удалось в прошлом году, это успехи волонтеров культуры. Мы были тоже отмечены на федеральном уровне, получили медаль главы государства Владимира Владимировича Путина именно по волонтерскому делу. И количество волонтеров очень сильно у нас возросло именно тоже в прошлом году. А волонтеры помогают различным направлениям деятельности, которые были актуальны в 2020 году. И мы надеемся, что волонтерский корпус наш также будет расширяться дальше. Да, на самом деле, действительно, на первый взгляд, как будто год был годом ограничений, а получилось-то как? Наоборот. Мы вышли на всю Россию, на весь мир в режиме онлайн. Да, то есть все зависит от того, как смотреть на эти ограничения. Они действительно нас ограничивают или они дают нам возможности. И в любых изменениях, конечно, можно найти позитивные какие-то стороны для себя. И адаптироваться, допустим, да? Владислав, большое спасибо, что были участником утренней передачи. Адаптируйтесь еще больше успешных культурных успехов. Желаю. Что ж, а далее мы переходим на коротенькую рекламу. Не переключайтесь. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, 3-й этаж. Орон, жибан, остол, онтон датын мебеллери азбука мебели магахынтан атылас. Дженхин тупсай костюлях мебеллеринен тупсар. Правительство Республики Саха-Якутия для решения вопросов трудоустройства и подбора сотрудников 27-28 января проводит республиканскую онлайн-ярмарку для молодых граждан «Траектория карьеры». Новый формат в режиме видеоконференции Zoom. Отдельные площадки по отраслям. Полная информация об открытых позициях в компаниях и организациях, льготах, характере и условиях работы, живой диалог с нанимателями, собеседование с заинтересовавшим работодателем и мгновенная отправка электронного резюме. В рамках ярмарки будут проведены мастер-классы и семинары. Резюме молодых граждан будут собираться в единой электронной почте Центра занятости Республики Саха-Якутия для дальнейшей работы с кадровыми службами работодателей по организации индивидуальных собеседований и трудоустройства. Стать участником можно по официальной ссылке ярмарки. Выбери свой профессиональный маршрут. Выбирай работу, выбирай будущее. Доброе утро, наши дорогие телезрители. Послушаем самые актуальные и свежие новости. Утро встречаем с новостями к этому часу. В студии Василий Раченко. Здравствуйте. Глава региона Айсен Николаев получил вакцину для профилактики коронавирусной инфекции. Прививку поставили в медицинском центре Якутска. Айсену Николаеву ввели препарат «Спутник Ви», первую зарегистрированную Минздравом России вакцину против коронавирусной инфекции. Количество привитых спутником Ви якутян превышает 6000 человек. Вакцины «Эпивак Корона» – 1000 человек. Иммунизация проходит в Якутске и 23 районах республики. Я получил прививку «Спутник Ви». Самочувствие у меня нормальное, хорошее. А насколько обеспечена Республика Саха-Якутия вакциной «Спутник Ви» именно? Ну, на сегодняшний день более 27 тысяч доз вакцины поступило в республику. Более 8 тысяч человек уже получило. Вот только за сегодняшний день чуть менее 1500 человек получило. Вакцинирование активно идет в городе Якутске и в 23 районах. В некоторые районы вот только сегодня доставлено, начнется в ближайшие дни. К сожалению, в 3 района пока из-за погодных условий еще не удалось завести. Но вот как только погодные условия позволят, вакцина будет довезена, и там тоже вакцинирование начнется.
Грузоподъемность до 40 тонн увеличили на ледовой переправе Якутск-Нижний Бестях. Об этом сообщили в пресс-службе МЧС. Инспекторы ГИМС проверили техническое состояние зимника. Минимальная толщина льда составляет 98 сантиметров, максимальная 175. Это позволяет безопасно проехать автомобилем общей массой до 40 тонн. Должностными лицами Государственной инспекции по маломерным судам проходит проверка поднадзорных объектов ледовых переправ. Сегодня на переправе Якутск-Нижний Бестях проведена проверка технического состояния переправы. Найденного во льдах шерстистого носорога презентовали журналистам ученые Академии наук Якутии. У доисторического животного сохранились 80%. Тело, ушные хрящи, глаза, кожный и волосяной покровы, часть хвоста и другое. По словам ученых, данный исторический артефакт заинтересовал многих ученых страны и мира. Удалось предварительно определить возраст, а масса юной особи 205 килограммов. Левая сторона сохранность не очень хорошая, она разорвана. Носорог довольно-таки упитанный, есть жировой слой, который уже превратился в порошкообразную субстанцию. И шерсть сохранилась, шерсть довольно длинная, где-то около 30 сантиметров местами, а местами очень короткая. Цвет шерсти местами коричневый, местами желтый. Вот. Ну, как я уже говорил, сохранилась гортань, скорее всего, язык сохранился, мозг, скорее всего, сохранился. Мы его будем делать томографию компьютерную, будем осматривать мозг. Если необходимо, то, наверное, сделаем трепанацию черепа, мозг достанем. У нас уже опыт есть работы с такими объектами, да, допустим, как юка, у него мозг был найден. Вот. А правая сторона сохранилась довольно хорошо. Сети фермерства набирают популярность среди якутян. В их числе молодой предприниматель Наталья Мир. Она выращивает растения у себя дома. Для этого оборудовала специализированную теплицу или гроу-тент, где в круглосуточном режиме выдерживается нужная для растений температура, а также влажность и работает автоматический полив. Выращенные в таких условиях ростки являются не только экологически чистыми, вкусными, но и обогащены всеми полезными микроэлементами. Осуществить задуманное молодому предпринимателю помогли не только постоянное участие в международных конференциях сети фермеров, но и господдержка в виде субсидии. Также у меня есть еще бэби-салаты. Это растения чуть постарше, чем микрозелень. Это молодые листочки, которые они чуть больше, ну и как бы в них растительной массы больше, и для украшения они по-другому уже выглядят. То есть на каждой стадии роста растения оно выглядит всегда по-разному. Можно регулировать его внешний вид и вкусовые качества с помощью освещения, с помощью питания, с помощью метода выращивания. Вот, то есть это все я применяю на практике у себя здесь, на сети-ферме своей. К этой минуте у нас все. Спасибо за внимание и хорошего вам дня. 2020 год в ряды самозанятых прибавило очень много людей, а сегодня это действительно одна из самых актуальных тем для разговоров. И мы сегодня поговорим на тему меры поддержки самозанятых. Поговорим мы именно с Аргаланой Федоровой, начальником отдела оказания услуг Центра «Мой бизнес» при Министерстве предпринимательства нашей республики. Доброе утро. Доброе утро, Петр. Для начала давайте ознакомимся. Да? Может быть, кто-то не знает, кто такой именно самозанятый. Расскажите, кто же есть человек, который называет себя самозанятым? Ну, согласно федеральному закону 422, самозанятый – это человек, который платит налог на профессиональный доход. Налог на профессиональный доход – это не дополнительный налог, а специальный налоговый режим. Ага. Это какие деятельности могут быть? Ну, самозанятые могут продавать товары собственного изготовления, либо предоставлять различные услуги населению. В чем отличие самозанятого от индивидуального предпринимателя? Ага. Ну, различия основные, да, вот самозанятый, максимальный годовой доход у самозанятого не может превышать 2 миллионов 400 тысяч рублей, а как мы знаем, индивидуальные предприниматели без ограничений могут получить доход, да. А также самозанятые не могут иметь наемных работников, а также индивидуальные предприниматели не могут нанимать без ограничений.
Также регистрация очень простая у самозанятых. Кроме этого, фиксированные платежи, они у самозанятых добровольные. Как мы знаем, индивидуальные предприниматели не обязательно платят фиксированные страховые взносы. И самозанятые не сдают отчетов. Ну, теперь ясно. А какие меры поддержки есть, об этом немножко подробнее? Ну, для самозанятых центр «Мой бизнес» оказывает, во-первых, консультационную поддержку. Ну, это очные консультации через горячую линию центра «Мой бизнес», да, через портал малого и среднего предпринимательства. Кроме этого, центр «Мой бизнес» оказывает информационную поддержку через портал малого и среднего предпринимательства республики, а также у нас имеются в социальных сетях страницы, да. Кроме этого, самозанятые могут получить образовательную поддержку, пройдя различные курсы, бесплатные вебинары. Кроме этого, могут воспользоваться имущественной поддержкой, да? Это услуги коворкинга, конференц-залов, переговорной комнаты. А также самозанятые могут уже стать резидентами бизнес-инкубатора или дистанционными резидентами. Кроме этого, могут самозанятые получить бесплатные услуги. Это разработка технико-экономических обоснований, бизнес-планов. Также могут участвовать в различных выставках, да. И финансовая поддержка. В этом году запланирована специальная программа по линии Фонда развития предпринимательства. Будет микрозайм до 300 тысяч рублей. Процентная ставка от 6 до 8%. Это специальная программа для самозанятых. Вообще, более подробно... Да, слушаю. Да, более подробную информацию самозанятые могут получить у нас на портале малого и среднего предпринимательства. У нас на портале работает специальная вкладка, да, для самозанятых. А также могут позвонить нам на горячую линию центра «Мой бизнес». А как стать участником ваших программ? Есть какие-то критерии? Критерии – это конкретно субъекты малого и среднего предпринимательства, самозанятые могут принимать участие, а также физические лица, то есть начинающие предприниматели. Все, кстати, образовательные меры поддержки у нас размещены на портале малого и среднего предпринимательства, в календаре мероприятий. Могут записаться удаленно. Какие виды деятельности не подпадают под ваши программы? Так, именно какая мера поддержки? Поддержку, например, какие предприятия не могут получать? Которые занимаются чем? Да, согласно 209 закону, да, и 422 закону, это, как мы знаем, да, и горный бизнес, производство подакцизных товаров, добыча и реализация полезных ископаемых, и так далее. Все согласно закону. И в конце хотелось бы немножко поговорить о налоговом вычете. Тоже достаточно интересная тема. Кстати, да, впервые зарегистрированным самозанятым предоставляется налоговый вычет в размере 10 тысяч рублей. И этот вычет, он уменьшает налоговую ставку самозанятого. То есть у самозанятого, если, например, если он работает с физическими лицами, то налог составляет 4%. С вычетом будет 3%, да? А если, например, самозанятый работает с предприятиями, да, с индивидуальными предпринимателями, тогда налог составляет 6%, с вычетом будет составлять 4%. Это все фиксируется в приложении «Мой налог». То есть для понимания, 10 тысяч это можно закрыть именно налог какого периода? Одного месяца, это каждый месяц поддержку такую можно получить или в течение года, или как? Это уже расходуется. То есть этот вычет, он уменьшает налоговую ставку. До окончания этой суммы она будет, взимать по 3 и по 4% ежемесячно. В течение года или месяца? Может подольше, кто как зарабатывает. То есть лимит 10 тысяч каждый месяц ты можешь расходовать на свои налоги? Да. Да. И участником может стать любой самозанятый, да?
Да, участником может стать любое физическое лицо с 16 лет. Может зарегистрироваться, вот скачав приложение «Мой налог». Там регистрация очень простая, занимает там 5 минут. Нужен только там паспорт и номер ИНН. Сарглана, большое спасибо за подключение. Желаем вам продуктивного, отличного, приятного дня. Что ж, а мы переходим на коротенькую рекламу. Не переключайтесь. Правительство Республики Саха-Якутия для решения вопросов трудоустройства и подбора сотрудников 27-28 января проводит республиканскую онлайн-ярмарку для молодых граждан «Траектория карьеры». Новый формат в режиме видеоконференции Zoom. Отдельные площадки по отраслям. Полная информация об открытых позициях в компаниях и организациях, льготах, характере и условиях работы, живой диалог с нанимателями, собеседование с заинтересовавшим работодателем и мгновенная отправка электронного резюме. В рамках ярмарки будут проведены мастер-классы и семинары. Резюме молодых граждан будут собираться в единой электронной почте Центра занятости Республики Саха-Якутия для дальнейшей работы с кадровыми службами работодателей по организации индивидуальных собеседований и трудоустройства. Стать участником можно по официальной ссылке ярмарки. Выбери свой профессиональный маршрут. Выбирай работу, выбирай будущее. Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия объявляет о проведении конкурса на предоставление субсидий из государственного бюджета Республики Саха-Якутия местным бюджетом на организацию деятельности народных дружин на 2021 год. Прием заявок осуществляется с 25 января по 8 февраля 2021 года. Все справки по телефону 507-129. Olunjal tıs güne. Öksöküle hatınan kultura kine. Odu doydu qoğun talannağı çattara bir gün. Bir tühülgağı tümsenler. Üret oyup ulahan tühülgetin tüs tüyaktere. Tuz qotu. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Доброе утро еще раз, наши дорогие телезрители. А сейчас давайте послушаем очень приятное сообщение. Доброе утро. С юбилеем поздравляем нашу милую одноклассницу Винокурову Марьяну Николаевну. Желаем крепкого колымского здоровья, исполнения всех желаний, удачи и везения. С любовью, твои одноклассники из Среднеколымского района. Мы присоединяемся к этому замечательному поздравлению также. Герой нашего сюжета в 5-летнем возрасте сам освоил игру на синтезаторе. При общении с юным музыкантом мы заметили его сходство с известным композитором Вольфгангом Моцартом. И каково же было наше удивление, когда мы узнали, что сегодня, в день выхода сюжета, исполняется 265 лет со дня рождения великого композитора. Когда Ильдар Павлов садится за синтезатор, из-под его пальцев начинает литься музыка. 6-летний мальчик-самоучка освоил инструмент год назад. Сегодня в его репертуаре более 50 известных композиций. Я захотела играть на синтезаторе, потому что, когда я смотрел YouTube, я наткнулся на одно видео, где там один человек, он так красиво играл на нем. Мне очень сильно понравилось. И я решил тоже попробовать поиграть. Первые песни меня научила моя сестра, а дальше уже я сам начал. А самые любимые какие твои мелодии? Самые любимые? Это вот это вот. И вот это. Есть любимые исполнители у тебя? Любимые? Ну, на самом деле у меня их нет. Музыкальные способности сына родители заметили еще в раннем возрасте. А уже в 3 года Ильдар вместе с отцом успешно дебютировали на сцене. Если песня называется «Республиканский конкурс», там очень удачно выступили, вдвоем спели песню «Небо на ладони».
и нам дали лауреат первой степени. Потом уже вот через 1,5 года тоже участвовали, тоже там дипломантами стали. И вот недавно тоже он онлайн конкурсе выступал и лауреатом первой степени стал. Сегодня Эльдар уже может совмещать игру на инструменте с вокалом, но играть ему все же нравится больше. А потому, когда родители подарили мальчику на день рождения синтезатор, радости не было предела. Как еще твой еще не обрадуется? Ты не ожидал, да? Не ожидал такого подарка. Я такой думал, интересно, что они такое подарили? Потом мама, она куда-то поехала, они были очень долго, я ждал. Потом я узнал, что они нам не подарят вот такую вот махину огромную, не знаю. И, короче, я такой ждал. Короче, а потом, когда они приехали, я просто так сильно удивился. А у тебя мечта есть? Кем хочешь стать, когда вырастешь? Музыкантом. Наш юный герой, как и в свое время великий австрийский композитор Моцарт, начал увлекаться музыкой в 3 года вслед за своей старшей сестрой. Кто знает, может, и Ильдара ждет великое будущее. Всем привет! Вы на канале Звездный Лорд, и мы продолжаем обзор на мои песни, которые я умею. И у меня есть канал на ютубе. Я зарегистрирован. Зарегистрирован, да? Ты там играешь, да? Я снимаю ролики, как я играю на инструментах. А насколько ты там популярен? Ну, я пока что не такой популярный, ведь мы только начали снимать. Хотел бы стать популярным? Да? Это мечта каждого блогера. Ух ты! Сила духа наших якутян действительно безгранична. А вообще границы для нас не существует. Итак, мы узнали, что у нас в Гаити проживает наша якутянка Анна Ефимова, учитель школы Аль-Сибият, Гаити. Доброе утро! С добрым утром, дорогие якутяне и дорогой Максим. Доброе утро. Прямиком из Гаити. Да, расскажи, сколько у вас времени? Сейчас у нас почти 6 вечера. Уже темнеет. Ну, вот как, Анна, вы попали в Гаити? Получается, я уже 2-й год живу и работаю в этой прекрасной, опасной стране. И я сюда приехала изначально на каникулы, но увидев масштаб проблем и в том, что в школе нуждаются в учителях, и волей судьбы я в итоге осталась, задержалась помогать детям с образованием. И сколько ты уже находишься в Гаити? 2 года. 2-й год я здесь живу уже. Расскажи про жизнь в Гаити. Ну, живя в Гаити, нужно понимать то, что здесь нету стабильности и той инфраструктуры, в которой мы привыкли. И здесь нету нужной медицинской помощи, во-первых. Здесь очень нестабильная политическая, экономическая, социальная ситуация. И поэтому нам нужно быть очень осторожными. И получается, я даже на улицу не могу одна выходить, ни прогуляться, ни за продуктами. У меня, получается, жизнь состоит из только школы и дома. Это просто невероятно, да? Это вот какая-то локальная жизнь, именно не как Гаити, а, скорее всего, как вот школа, где вы работаете, да? Да, в основном меня здесь держит работа, любовь к школе, к работе своей и к детям. Да. Моя нужда, то есть моральная нужда им помогать. Расскажите немного про эту школу, где вы работаете. Наша школа, получается, была открыта в 1978 году, и она прямиком сотрудничает и работает при поддержке Министерства иностранных дел Франции. И благодаря нашему сотрудничеству у наших учащихся есть возможность поступать в вузы Франции. Вот самые лучшие, они могут уезжать. Это их единственный способ улучшить свою жизнь. И я очень рада, что я могу хоть немного быть причастной к улучшению их жизни. Скажите, какой порядок сейчас в Гаити? Сейчас пока стабильно, но мы не расслабляемся, потому что скоро у нас выборы, оппозиция не дремлет, и мы как раз очень боимся того, что опять наступят смутные времена гражданских войн. Но я надеюсь, этого не будет. Главное, что школа открыта и то, что мы работаем.
Уровень образования детей вот в Гаити немножко в сравнении с нашим образованием. Какой он? Вот здесь очень высокий уровень необразованности, то есть большинство населения не умеет ни читать, ни писать. Здесь очень мало школ. Большинство школ, которые здесь функционируют, это в основном частные школы. И только вот одна публичная школа на весь город. А государственный язык какой? Креольский и второй французский, но не все на нем говорят. Ну, то есть, получается, Гаити — это бывшая колония Франции, да, и язык за ними остался. Да. А скучаешь по родине? Да, я очень сильно скучаю по дому, по семье, по близким, особенно по еде. Кстати, еда, да? А какая у них еда? Из-за такой жары. Еда у них в основном, ну, фрукты, овощи, иногда морепродукты. Но я мясо не рискую есть, потому что, ну, мало ли, здесь больниц нету. Ясно. Ага. Ну вот очень интересно именно, получается, твой дневной режим, да? Ты просыпаешься, идешь в школу, из школы обратно домой, и все. Ничего больше не происходит. В 5 утра мы просыпаемся, в 7 школа открывается, до 2 до 3 мы работаем, и обратно домой, и там дальше работаем, и так каждый день, до выходных. А вот дети, как тебя слушаются, как к тебе относятся? Дети здесь очень серьезные, они понимают то, что это их единственный способ как-то поменять свою жизнь. То есть у них это привилегия иметь возможность учиться в школе. Они к этому относятся с полной ответственностью, и они меня очень уважают, они понимают то, что я им помогаю, я для них работаю, для них стараюсь, и поэтому они очень дисциплинированные и очень мотивированные к знаниям. Какой предмет ты обучаешь? Я преподаю для старшеклассников профильный предмет экономика, для некоторых, которые будут сдавать БАК ЕГЭ, и также я преподаю историю и географию для 7-8 классов. А много у вас преподавателей иностранцев? Нет, нас только получается, наш директор, француз, который уже живет больше 30 лет здесь, который со дня основания школы, и я, также мой жених Хьюго, который тоже занимается образовательной частью школы. Анна, ну у нас осталось совсем немного времени, и ты можешь в прямом эфире передать привет кому хочешь. Я бы хотела очень сильно передать привет своим родным, своим маме, папе, сестре, бабушкам. Эбе, батарага, привет, нагадалгуюма, барточугей, саинти еселджером. Я очень рада, что они могут видеть, что я жива-здорова. Это для меня отличная возможность. Важная информация, выйти на связь, да? Спасибо, что позвали. Тебе большое спасибо за подключение. Второй год уже. Да. Спасибо вам, что пригласили меня на вашу передачу. Я никогда не думал, что стану гостем. Я перед школой... Прилетай обязательно летом на родину. Здесь увидимся. Да, конечно, ну что ж, конечно. Эфир наш уже подходит к концу. Мы передаем слово моим замечательным коллегам из Якутского блока.